у нас в студии особенный гость. Ну попробуйте сравнить с боже это эту мишку я купила сама. Он, он, охрененный, правда? Обычно подобные вещи дарят своим парам на 14 февраля. Но в прошлом видео выйдет кадра. Но в прошлом видео я сказала, что 6 февраля прошло мне говняно. Поэтому я завешу купила себя сама, как бы типа, вау, у меня есть парень, типа, вау, у меня подарил. Да, только ни хрена подобно. Я сама это. Я думаю, что вам интереснее то, что происходит сзади. Особенно встань. Ну, особенно вот. Встань. В общем, вот. И типа все, Ася, у тебя есть парень. Нет, этого Мишка купила сама. Ну, ладно, шутим спальни. Ну, конечно, для моих друзей у меня есть что-то воображаемое. Воображение. Вот. И поэтому, ребят, если вам 11, 10, 12, 13, 14 лет, вас хорошо, 30, ладно, 50 то вы еще жизнь не кончена, вы еще найдете себе пару. Но если тебе 60 или 7, 70, жизнь закончена, ты никогда не найдешь себе пару. Да. Никогда, все. Крыа. Ну, мне тоже Никогда, никогда не найдешь себе пару. Ну. Ладно, я сейчас телефон страшный. В общем... Я не знаю, что сейчас сказать. Я надеюсь, что свою пару я найду. Ну, ладненько, ребят, я думаю, что у вас скоро прошли, и я Меня просто буду стыдно дальше снимать. До свидания, пока. Я не знаю, чем это видео было, но ставьте пальцы и подписывайтесь на канал. Пока!